Александр Сергеевич Пушкин. Митинг. Кони мчатся по буграм, топчут снег глубокой. Вот в сторонке Божий храм виден одинокой. Вдруг метелица кругом, снег валит клоками черный прам, свистя крылом, вьется над санями. Вещий стон гласит печаль. Кони, торопливый, чутко смотрят в темную даль, воздымая гриву. Концерт 1811 года в эпоху нам достопамятную жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович. Он славился во всей округе гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть по 5 копеек в бастон с его женою Прасковьей Петровной, а некоторые для того, чтобы поглядеть на дочку их, Марью Гавриловну, стройную, бледную и 17-летнюю девицу.
навек. Мария Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, молодой человек пылал равную страстью, и что родители его любезные, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать, а его принимали хуже, нежели отставного заседателя. Наши любовники были в переписке, и всякий день видались наедине в сосновой роще или у старой часовни. Там они клялись друг другу в вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Переписываясь и разговаривая таким образом, они, что весьма естественно, дошли до следующего рассуждения. Если мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам будет обойтись без нее? Но, разумеется, эта счастливая мысль пришла сперва в голову молодому человеку, и она весьма понравилась романтическому воображению Марии Гавриловны. Наступила зима и прекратила их свидание. Но переписка сделалась тем живее. Владимир Николаевич в каждом письме умолял ее предаться ему, венчаться тайно, скрываться несколько времени, броситься потом к ногам родителей, которые, конечно же, будут тронуты, наконец, героическим постоянством и несчастьем любовников, и скажут им непременно: «Дети, придите в наши объятия». Мария Гавриловна долго колебалась. Множество планов побега было отвергнуто, но, наконец, она согласилась. В назначенный день она должна была не ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была в заговоре. Обе они должны были выйти в сад через заднее крыльцо, а за садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямо в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Накануне решительного дня Мария Гавриловна не спала всю ночь. Она укладывалась, увязывала белье и платье, написала длинное письмо к одной чувствительной барышне, ее подруге, а другое — своим родителям. Она прощалась с ними в самых трогательных выражениях, извиняла свой поступок неодолимой силою страсти и оканчивала тем, что блаженнейшей минутою жизни почтет она ту, когда позволено ей будет броситься к ногам дрожайших ее родителей. Запечатав обе письма тульской печаткой, на которой изображены были 2 пылающих сердца с приличной надписью, она бросилась на постель перед самым рассветом и задремала.
тут ужасные мечтания поминутно ее пробуждали. То казалось ей, что в самую минуту, как она садилась в сани, чтобы ехать венчаться, отец ее останавливал ее, с мучительной быстротой тащил ее по снегу и бросал в темное, бездонное подземелье. И она летела стремглав с неизъяснимым замиранием сердца. То видела она Владимира, лежащего на траве, бледного, окровавленного, и он, умирая, молил ее пронзительным голосом поспешать с ним обвенчаться. Другие безобразные, бессмысленные видения неслись перед нею одно за другим. Она встала, бледнее обыкновенного и с непритворной головной болью. Отец и мать заметили ее беспокойство. Их нежная заботливость, беспрестанные вопросы. «Что с тобой, Маша? Не больна ли ты, Маша?» раздирали ее сердце. Она старалась их успокоить, казаться веселую, но не могла. Наступил вечер. Мысль, что уже в последний раз провожает она день посреди своего семейства, стесняла ее сердце. Она была чуть жива. Она втайне прощалась со всеми особами, со всеми предметами, ее окружавшими. Подали ужинать. Сердце ее сильно забилось. Дрожащим голосом объявила она, что ей ужинать не хочется, и стала прощаться с отцом и матерью. Они ее поцеловали и по обыкновению благословили. Так она чуть не заплакала. Пришед в свою комнату, она кинулась в кресло и залилась слезами. Девушка уговаривала ее успокоиться и ободриться, ведь все было готово. Через полчаса Маша была должна навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую, девическую жизнь. На дворе была метель. Ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ей угрозой и печальным предзнаменованием. Но скоро в доме все утихло и заснуло. Маша окуталась шалью, надела теплый капот, взяла в руки шкатулку свою и вышла на заднее крыльцо. Служанка несла за ней 2 узла, они сошли в сад. Метель не утихала, ветер дул навстречу, как будто силясь остановить молодую преступницу. Они на силу дошли до конца сада, на дороге сани дожидались их. Лошади, прозябнув, не стояли на месте. Кучер Владимира расхаживал перед оглоблями, удерживая ретивых. Он помог барышне и ее девушке усесться, уложить узлы и шкатулку, взял вожжи, и лошади полетели!
Поручив барышню по печенью судьбы и искусству Тережки Кучера, обратимся к молодому нашему любовнику. Целый день Владимир был в разъезде. Утром был он уже ответственного священника, так на силу с ним уговорился, а потом поехал искать свидетелей между соседними помещиками. Первый, кто явился к нему, отставной 40-летний корнет Дравин, тот согласился с охотой. Это приключение, уверял он, напоминало ему прежние времена и гусарские проказы. Он уговорил Владимира остаться у него отобедать и уверил его, что за другими двумя свидетелями дело не станет. И в самом деле, тотчас после обеда явились землемер Шмидт в усах и шпорах и сын капитана-исправника, мальчик лет 16, недавно поступивший в Улан. Они не только приняли предложение Владимира, но даже клялись ему в готовности жертвовать для него жизнью. Владимир обнял их с восторгом и поехал домой приготовляться. Уже давно смеркалось. Он отправил своего надежного Тережку в Ненарадово со своей тройкой с подробным, обстоятельным наказом, а для себя велел заложить маленькие сани в одну лошадь, и один без кучера отправился в Жадрино, куда часа через 2 должна была приехать и Мария Гавриловна. Дорога сия была ему знакома, а езды всего 20 минут. Но едва Владимир выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел. В одну минуту дорогу занесло. Окрестность исчезла во мгле мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снегу. Небо слилось с землей. Владимир очутился в поле и напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь ступала на удачу и поминутно то въезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Но ему казалось, что прошло уже более получаса, а он не доезжал еще до Жадринской рощи. И вот прошло еще около 10 минут, рощи все не было видно. Владимир ехал полем, пересеченным глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось. Лошадь начинала уставать, а с него самого пот катился градом, несмотря на то, что он поминутно был по пояс в снегу. Наконец он увидел, что едет не в ту сторону. Владимир остановился, начал думать, припоминать, соображать и уверился, что должно было взять ему вправо. И он поехал вправо. Лошадь его чуть ступала. Уже более часа был он в дороге Жадрина. Должно было быть недалеко. Но он ехал. А полю не было конца. Все сугробы до овраги. Поминутно сани опрокидывались, поминутно он их подымал. Время шло. Владимир начинал сильно беспокоиться. Наконец, в стороне что-то стало чернеть. Владимир поворотил туда, приближаясь, увидел он рощу. Слава Богу, подумал он, теперь-то близко. Он поехал около рощи, надеясь тотчас попасть на знакомую дорогу или объехать рощу кругом. Жадрина находилась тотчас за нею. Скоро он нашел дорогу и въехал во мрак дерев, обнаженных зимою. Ветер не мог тут свирепствовать, дорога была гладкая. Лошадь ободрилась, и Владимир успокоился. Он ехал, а Жадрина было не видать. Рощи той не было конца. Владимир с ужасом увидел, что заехал в незнакомый лес. Отчаяние овладело им, он ударил по лошади. Бедное животное пошло было рысью, но скоро стало приставать. Через четверть часа пошло уже шагом, несмотря на все усилия несчастного
Деревья начали редеть, и Владимир выехал из леса. Но Жадрина было не видать. Должно было быть около полуночи. Слезы брызнули из глаз его, он поехал на удачу. Погода утихла, тучи расходились, перед ним лежала равнина, устланная белым волнистым ковром. Ночь была довольно ясна. Он увидел невдалеке деревушку, состоящую из 4 или 5 дворов. Владимир поехал к ней. У первой же избушки он выпрыгнул из саней, подбежал к окну и стал стучаться. И вот, через несколько минут деревянный ставень поднялся, и старик высунул свою седую бороду. «Чё тебе надо?» «А далеко ли до Жадрина?» «Жадрина-то далеко ли?» Да, далеко ли?» «Так недалече. Верст с 10 будет». При всем ответе Владимир схватил себя за волосы и остался недвижим, как человек, приговоренный к смерти. «А отколи ты?» — продолжал старик. Владимир не имел духа отвечать на вопросы. «Можешь ли ты, старик, — сказал он, — достать мне лошадей до Жадрина?» «Какие у нас лошади?» — отвечал мужик. «Да не могу ли я взять хоть проводника? Я заплачу, сколько ему будет угодно». «Постой!» — сказал старик, опуская ставень. «Я тебе сына вышлю, он тебя проводит». Владимир стал дожидаться. Но не прошло и минуты, он опять начал стучаться. Ставень поднялся, борода показалась. «Чё тебе надо?» «Ну что ж твой сын? Сейчас выйдет, обувается. А ли ты прозяб, так зайди, погрейся». «Благодарю, высылай же скорее сына». И вот ворота заскрипели. Парень вышел с дубиной и пошел вперед, то указывая, то отыскивая дорогу, занесенную снеговыми сугробами. «Который час?» — спросил его Владимир. «Да уж скоро рассвенет», — отвечал молодой мужик. Владимир не говорил уже ни слова. Пели петухи, и было уже светло, когда достигли они Жадрина. Церковь была заперта. Владимир заплатил проводнику и поехал на двор к священнику. На дворе тройки его не было. Какое известие ожидало его?
Но возвратимся к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, а что тут у них делается. А ничего. Старики проснулись и вышли в гостиную. Гаврила Гаврилович в колпаке и байковой куртке, Прасковья Петровна в шлафорке на вате. Подали самовар. И Гаврила Гаврилович послал девчонку узнать от Марьи Гавриловны, каково ее здоровье и как она почивала. Девчонка воротилась, объявляя, что барышня почивала дурно. Но что ей теперь легче, и она сейчас придет в гостиную. И в самом деле дверь отворилась, и Марья Гавриловна подошла здороваться с папенькой и с маменькой. «Что твоя голова, Маша?» — спросил Гаврила Гаврилович. «Лучше, папенька», — отвечала Маша. «Ты, верно, Маша, вчерась угорела», — сказала Прасковья Петровна. «Может быть, маменька», — отвечала Маша. День прошел благополучно, но в ночь Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. Открылась сильная горячка, и бедная больная 2 недели находилась у края гроба. Никто в доме не знал о предположенном побеге. Письма, накануне ею написанные, были сожжены. Ее горничная никому ни о чем не говорила, опасаясь гнева господ. Священник, отставной корнет, усатый землемер и маленький улан были скромны и недаром. Сережка кучер никогда ничего лишнего не высказывал даже и в хмелю. Таким образом, тайна была сохранена более чем полудюжиной заговорщиков. Но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако же ее слова были столь несообразны ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что дочь ее была смертельно влюблена во Владимира Николаевича, и что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Она советовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и, наконец, единогласно все решили, что, видно, такова была судьба Марьи Гавриловны, что суженого конем не объедешь, что бедность не порок, что жить не с богатством, а с человеком, и тому подобное. Нравственные поговорки бывают удивительно полезны в тех случаях, когда мы от себя мало что можем выдумать себе в оправдании. Между тем барышня стала выздоравливать. Владимира давно не было видно в доме Гаврилы Гавриловича. Он был напуган обыкновенным приемом. Так положили послать за ним и объявить ему неожиданное счастье — согласие на брак.
Но каково было изумление ненарадовских помещиков, когда в ответ на их приглашение получили они от него полусумасшедшее письмо. Он объявлял им, что ноги его не будет никогда в их доме, и просил забыть о несчастном, для которого смерть остается единой надеждой. Через несколько дней узнали они, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Долго не смели объявить об этом выздоравливающей Маше. Она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев уже спустя, нашли его имя в числе отличившихся и тяжело раненых под Бородином, она упала в обморок и боялись, чтоб горячка ее не возвратилась, однако, слава Богу, обморок сей не имел последствий. Другая печаль ее посетила. Гаврила Гаврилович скончался, оставив ее наследницей всего имения. Но наследство не утешало ее, она разделяла искреннюю повесть бедной Прасковьи Петровны, клялась никогда с ней не расставаться. Обе они оставили Ненарадово место печальных воспоминаний и поехали жить в Энское поместье. Женихи кружились и тут, около милой и богатой невесты. Но она никому не подавала и малейшей надежды. Мать иногда уговаривала ее выбрать себе друга. Марья Гавриловна качала головой и задумывалась. Владимир уже не существовал. Он умер в Москве накануне вступления французов. Память его казалась священной для Маши. По крайней мере, она берегла все, что могло его напомнить. Книги, им некогда прочитанные, его рисунки, ноты и стихи, им переписанные для нее. Соседи, узнав обо всем, дивились ее постоянству и с любопытством ожидали героя, долженствовавшего, наконец, восторжествовать над печальной верностью этой девственной Артемизы. Между тем, война со славой была кончена. Полки наши возвращались из-за границы. Народ бежал им навстречу, музыка играла завоеванные песни, певы Андрей Пуатре, тирольские вальсы и арии из шагон. Офицеры, ушедшие в поход почти отроками, возвращались, возмужав на бранном воздухе, обвешанные крестами. Солдаты весело разговаривали между собой, вмешивая поминутно в речь немецкие и французские слова. Время незабвенное, время славы и восторга. Как сильно билось русское сердце при слове «Отечество». Как сладки были слезы свидания, с каким единодушием мы соединяли чувство народной гордости и любви к государю. А для него какая была минута? Женщины. Русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла, восторг их был истинно упоителен. Когда, встречая победителей, кричали они: «Ура!
тогдашних офицеров не сознается, что русской женщине обязан он был лучшей, драгоценнейшей наградой. В это блистательное время Мария Гавриловна жила с матерью в Эцкой губернии и не видала, как обе столицы праздновали возвращение войск. Но в уездах и деревнях общий восторг, может быть, был еще сильнее. Появление в сих местах офицера было для него настоящим торжеством, и любовнику во фраке плохо было в его соседстве. Мы уже сказывали, что, несмотря на ее холодность, Мария Гавриловна все по-прежнему окружена была искателями. Но все должны были отступить, когда явился в ее замке раненый гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице и с интересной бледностью, как говорили тамошние барышни. Ему было около 26 лет. Он приехал в отпуск в свои поместья, находившиеся по соседству деревни Марии Гавриловны. Мария Гавриловна его очень отличала. При нем обыкновенная задумчивость ее оживлялась. Нельзя было сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, заметив ее поведение, сказал бы: что же это, если не любовь? Бурмин был в самом деле очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам. Ум приличия и наблюдения, безо всяких притязаний и беспечно насмешливый. Поведение его с Марией Гавриловной было просто и свободно. Но что бы она ни сказала или не сделала, душа и взоры его так за ним не следовали. Он казался нрава тихого и скромного, но молва уверяла, что некогда был он ужасным повесою. И это не вредило ему во мнении Марии Гавриловны, которая, как и все молодые дамы вообще, с удовольствием извиняла шалости, обнаруживающие смелость и пылкость характера. Но более всего, более его нежности, более приятного разговора, более интересной бледности, перевязанной руки, молчание молодого гусара более всего подстрекало ее любопытство и воображение. Она не могла не сознаваться в том, что она очень ему нравилась. Вероятно, и он своим умом и опытностью мог уже заметить, что она отличала его. Так каким же образом до сих пор не видала она его у своих ног и еще не слыхала его признания? Что удерживало его? Робость, неразлучная с истинной любовью, гордость или кокетство хитрого волокиты? Это было для нее загадкой. Но, подумав хорошенько, она решила, что робость была единственной тому причиной, и положила ободрить его большей внимательностью и, смотря по обстоятельствам, даже нежностью. Она приуготовляла развязку самую неожиданную и с нетерпением ожидала минуты романтического объяснения. Тайна, какого роду ни была бы, всегда тягостна женскому сердцу. Ее военные действия имели желаемый успех, по крайней мере, Бурмин впал в такую задумчивость, и черные глаза его с таким огнем останавливались на Марии Гавриловне, что решительная минута казалась уже близка. Соседи говорили о свадьбе, как о деле уже конченном, а добрая Прасковья Петровна радовалась, что дочь ее наконец нашла себе достойного жениха. Старушка сидела однажды в гостиной, раскладывая гран-пасьянс. Как Бурмин вошел в комнату и тотчас осведомился о Марии Гавриловне. «Она в саду», — отвечала старушка. «Подите же к ней, а я вас буду
здесь ожидать. Бурмин пошел, а старушка перекрестилась и подумала, авось дело сегодня же кончится. Бурмин нашел Марию Гавриловну у пруда. Под ивою, с книгой в руках и в белом платье, настоящей героиней романа. После первых вопросов Мария Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор, усиливая таким образом взаимное замешательство, от которого можно было избавиться разве только внезапным и решительным объяснением. Так и случилось. Бурмин, чувствуя затруднительность своего положения, объявил, что искал давно случая открыть ей свое сердце и потребовал минуты внимания. Мария Гавриловна закрыла книгу и потупила глаза в знак согласия. «Я люблю вас», — сказал Бурмин. «Я вас люблю страстно». Мария Гавриловна покраснела и наклонила голову еще ниже. «Я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно». И Мария Гавриловна вспомнила первое письмо с отъезда. «Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Воспоминание об вас, ваш милый несравненный образ отныне будет мучением и отрадою жизни моей. Но мне остается исполнить тяжелую обязанность, открыть вам ужасную тайну и положить между нами тем непреодолимую преграду. Она всегда существовала, прервала с живостью Мария Гавриловна. Я никогда не могла быть вашей женою, знаю, отвечал он ей, знаю. Некогда вы любили, но смерти 3 года сетований. Добрая, милая Мария Гавриловна, не старайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, чтобы вы согласились сделать мое счастье, и если вы... Молчите, ради Бога, молчите. Вы терзаете меня. Да, я знаю, я чувствую, что вы были бы моею, но я... Несчастнейшее создание, я... жена. Мария Гавриловна взглянула на него с удивлением. «Я женат», — продолжал Бурмин, — «я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена, где она, и должен ли я свидеться с нею когда-нибудь». «Что вы такое говорите?» — воскликнула Мария Гавриловна. «Как это? Странно, но продолжайте, я расскажу после». «Продолжайте. Сделайте милость». «В начале 1812 года, — сказал Бурмин, — я спешил в Вильну, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель, и смотрители и ямщики советовали мне переждать. Я их послушался. Но непонятное беспокойство овладело мною. Казалось, кто-то меня так и толкал. Между тем метель не унималась. Я не вытерпел, приказал опять закладывать и поехал в самую бурю. Ямщику вздумалось ехать рекою, что должно было сократить нам путь 3 верстами. Берега были занесены. Ямщик проехал мимо того места, где выезжали на дорогу, и таким образом очутились мы в незнакомой стране. Буря не утихала. Я увидел огонек и велел ехать туда.
приехали в деревню. В деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена, за оградой стояло несколько саней, по паперти ходили люди. «Сюда, сюда!» — закричало несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, ну где ты замешкался?» — сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке, поп не знает, что делать, мы готовы были ехать назад, выходи же скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви, а другая терла ей виски. «Слава Богу!» — сказала эта. «На силу вы приехали, чуть было вы барышню не уморили!» Старый священник подошел ко мне с вопросом. «Прикажете начинать?» «Начинайте, начинайте, батюшка», — отвечал я рассеянно. Девушку подняли, она показалась мне и дурна, непонятная, непростительная ветреность. Я стал подле нее перед аналоем, священник торопился, 3 мужчин и горничные поддерживали невесту и заняты были только ею. Нас обвенчали. «Поцелуйтесь», — сказали нам. Жена моя обратилась ко мне, обратилась своим бледным лицом. Я хотел было ее поцеловать, а она вскрикнула: «Не он! Не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого препятствия, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» «Боже мой!» — закричала Марья Гавриловна. «И вы не знаете, что сделали с бедной вашей женою?» «Не знаю», — отвечал Марья. «Не знаю, как зовут деревню, где я венчался. Не помню, с какой станции поехал. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся на другой день поутру на 3-й уже станции. Слуга, бывший тогда со мной, умер в походе, так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой пошутил я так жестоко, и которая теперь так жестоко отомщена. Боже мой! Боже мой!» — сказала Марья Гавриловна, схватив его руку. «Так это были вы? И вы не узнали меня?» «О, нет,